At the 11th hour, в час 11, в последнюю минуту, в самый последний момент. At the end of the earth, на краю земли, на краю света. У черта на куличках на рогах за 3-9 земель. At 20 years of age, the will reigns. At 30, the wit. At 40, the judgment. В 20 лет царит желание. В 30 разум, 40 рассудительность. Bacchus has drawn more men than Neptune. Вак, бог вина, а утопил больше людей, чем Нептун, бог моря. Вино погубило больше людей, чем море. В стакане тонет больше людей, чем в море. Кто вино любит, тот сам себя погубит. A bad beginning makes a bad ending. Плохое начало ведет к плохому концу. Плохое начало не к доброму концу. Плохое начало и дело встало. A begging is a begging. Сделка и сделка. Уговор дороже денег. A bad compromise is better than a good lawsuit. Плохой компромисс лучше, чем хорошая тяжба. Худой мир лучше доброй ссоры. Bad news has wings. Дурная весть имеет крылья. Худая молва на крыльях летит. Худые вести не лежат на месте. A bad workman quarrels with his tools. Плохой работник инструментом не в ладу. Мастер глуп, нож туп. У плохого работника и пила плохая. To be born with a silver spoon in one's mouth. Родиться с серебряной ложкой во рту, родиться в рубашке. Barking dogs seldom bite. Лающие собаки редко кусают. Собака, что лает, редко кусает. Не бойся собаки брехливой, бойся молчливой. Bark is willis. Bark is согласен. Возражений не имеет. Чарльз Диккенс, Дэвид Копперфильд. To be in the same boat with somebody. Быть в одной лодке с кем-либо. Быть чем-то в одинаковом положении. Barking dogs seldom bite. Гавкающие собаки редко кусают. The battle of the books. Битва книг. Ученая дискуссия. Выраженная не создана Джонатан Свифтом. A bank is a place where they lend money you an umbrella in fair weather and ask you for it back when it begins to rain. Банк – это такое место, где вам дадут зонтик в ясную погоду и попросят вернуть тогда, когда начнется дождь. To be head over the earth in debt – быть по уши в долгах, как в шелках. To be in low water – быть на мелководье, быть без денег, сидеть на мели. To be in one's birthday suit – быть в костюме, в котором он родился. В чем мать родила – в костюме Адама. To be in the van – быть в первых рядах в авангарде. To be in the wind, быть подвыпить, быть на веселе, заложить за галстук. To be on the side of the angel, устойчиво, быть на стороне ангелов, смысл, стоять на традиционной точке зрения. Сказано Бенджамином Дизраэли по поводу теории Чарльза Дарвина, позднее выражение получило распространение в значении быть на стороне праведников, быть поборником справедливости. Be slow to promise and quick to perform. Будь скор на обещание, но не скоро на исполнение. Обещай мало, делай много. Меньше слов, больше дела. Be swift to hear, slow to speak. Шибко слушай, да не шибко говори. Больше слушай, меньше говори. To be under somebody's thumb. Быть у кого-то под большим пальцем. Находиться под чьим-то влиянием. Выражение Сузана Ричардсона. Быть у кого-то в руках у кого-либо, быть под каблуком у жены. To be up to the earth in love, быть влюбленным по уши. To be up and doing, быть энергичным, деятельным. Выражение создано Джея Бенином, получило распространение после использования в стихотворении Лонгфелла. The be all and all, то, что заполняет все в жизни. To bear the lion in his den. Напасть на льва в собственном логове, то есть смело выбросить, бросить вызов опасному противнику, выражение создано Вальтером Скоттом. To beat about American round the bush, ходить вокруг до куста, ходить вокруг до около, ходить обвиняками. To beat the air, толочь воду в ступе, переливать из пустого в порожнее. To beat swords into plowshares. Устойчивое библейское, перековать мечи на орала, перейти к мирному труду. Репетитор по скайпу, SmartTeacher 190.